40 тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності. Тиждень 32. -й. Ми продовжуємо розповідати про вправи у комплексі підготовки до пологів та вчимося полегшувати болі від переймів, обираючи правильні положення. Малюк зараз перебуває на заключній стадії формування. Його брівки та вії виросли, а нігтики затверділи. М'язи дитинки стають більш пружними, тож ви виразніше відчуваєте його поштовхи та ворушіння. На цій стадії необхідно відвідувати лікаря що два тижні. Незабаром ви почнете відчувати сильніші скорочення матки. Це означає, що ваше тіло почало готуватися до пологів. На цьому етапі курсу підготовки ми зосередимося на положеннях, які можуть полегшити болі від переймів пози, які можна приймати в першому періоді родов, які теж можуть допомагати вам ну, максимально комфортно пережити схваточний період. Максимально физиологичные позы – это вертикальные позы, потому что в этом положении раскрытие шейки матки будет происходить быстрее. Выбирая положение, должна быть возможность двигать тазом и максимально расслаблять вот эту вот зону. То есть, когда выбираешь положение, учитываешь эти факторы. Есть, если руки устают, можешь делать еще вот так. Да? Це можуть бути положення, сидячи на стільці, причому важливо, щоб проміжність не фіксувалася і ви могли вільно рухатися, або на м'ячику. Також полегшити біль від переймів вам можуть допомогти положення навколішки, або спираючись на м'ячик, ліжко чи партнера. Коли починається потужний період і виникає бажання тужитися. потрібно обязательно позивати врача, він должен освіти степень розкриття і дати добро на то. Да, действительно, можно тужиться. Если врач смотрит и говорит, что вот такая вот ситуация, что нужно потуги перетерпеть, тужиться не нужно, вам здесь на помощь придет дыхание для того, чтобы эти потуги, которые уже есть, переждать, перетерпеть. А тут мы используем поверхностные техники дыхания. Самый такой распространенный вариант называется дыхание собачкой. Ваша задача дышать вот здесь, вот поверхностно, а не делать глубоких вдохов, потому что глубокий вдох будет провоцировать потугу. Ну, выглядит это так. Когда врач действительно дал, дал добро на потуги, сказал все, а вот теперь вот тужимся, И здесь ваша задача сконцентрировать свое внимание на том, чтобы ваше дыхание помогало процессу продвижения ребенка по родовым путям. Как вы это можете сделать? Вы вдыхаете глубоко-глубоко. Насколько это получается? Вдыхаете максимум воздуха. Задерживаете дыхание на 5 секунд. Концентрируете свое внимание на вот этом вот потоке. На задержке дыхания начинаете как бы прессом тужиться, выталкивать ребенка. И на вот в этом процессе вы спокойненько начинаете выдыхать. Медленно и постепенно. Выглядит это будет так. Важно сделать очень такой длительный, серьезный выдох. Да? Если вы сделаете, даже если это будет глубокий, интенсивный, то от такой потоки толку будет мало. Да? То есть вы немножечко ребеночка протолкнуть, и он вернется обратно. Потому что он делает поступательные движения. Ваша шага вперед, шаг назад. Ваша задача за эту потугу его максимально продвинуть. Да? Сделать вот все усилия в этот момент. Когда вы дышите таким образом, Большинству женщин удобнее, комфортнее прижимать подбородок к груди. Попробуйте, прижимайте подбородок к груди и легче прочувствовать мышцы пресса в этот момент. То есть у вас получается лучше сконцентрировать свое внимание на том, чтобы помогать выталкивать ребенка. Если вы запрокидываете голову назад, попробуйте верхние мышцы пресса напрячь. Проблематично, да? Напрягается низ живота. То есть, если по какой-то причине вам голову опускать вниз не подходит, например, кружится голова в таком положении, то хотя бы старайтесь ее держать прямо. Следите за тем, чтобы она не запрокидывалась. Я с вами на этом этапе э, заканчиваю практическую часть и желаю вам легких родов. Э, удачно воспользоваться всеми приобретенными науками. У наступней серии Сорок Тижнів Хагіс. Можливо, ускладнення на пізніх терминах вагітності та як им можно запобігти. Відеогід з вагітності. 40 тижнів з Хагіс. Шкіра новонародженого малюка найніжніша в світі. І щоб вона залишалась здоровою, а ваш малюк зростав щасливим. Хагіс створив м'які пухова хмаринка внутрішній шар підгузника Soft Touch дотик ніжності. Хагіс. М'який. пухова хмаринка.